Жили-были дедушка да бабушка. Была у них внучка, Машенька. Собрались раз подружки в лес по грибы да ягоды. Пришли звать с собой и Машеньку. «Дедушка, бабушка, — говорит Машенька, — отпустите меня в лес с подружками». Дедушка с бабушкой отвечают: «Иди, только смотри от подружек, не отставай, не то заблудишься». Пришли девочки в лес, стали собирать грибы да ягоды. Вот Машенька деревце за деревце, кустик за кустик, и ушла далеко-далеко от подружек. Стала она аукаться, стала их звать. А подружки не слышат ее, не отзываются. Ходила Машенька по лесу, совсем заблудилась. Пришла она в самую глушь, в самую чащу. Видит, стоит избушка. Постучала Машенька в дверь. Не отвечают. Толкнула она дверь. Дверь открылась. Пошла Машенька в избушку. Села у окна на лавку. Села и думает. Кто же здесь живет? Почему никого не видно? А в той избушке жил большущий медведь. Только его тогда дома не было. Он по лесу ходил. Вернулся вечером медведь. Увидел Машеньку, обрадовался. «Ага, — говорит, — теперь не отпущу тебя. Будешь у меня жить. Будешь печку топить, будешь кашу варить, меня кашей кормить». Потужила Маша, погоревала. Да ничего не поделаешь. Стала она жить у медведя в избушке. Медведь на целый день уйдет в лес, а Машеньке наказывает никуда без него из избушки не выходить. «А если уйдешь, — говорит, — все равно поймаю, и тогда уж съем». Стала Машенька думать, как ей от медведя убежать. Кругом лес. В какую сторону идти? Не знает. Спросить не у кого. Думала она, думала и придумала. Приходит раз медведь из лесу, а Машенька и говорит ему: «Медведь, медведь, отпусти меня на денек в деревню. Я бабушке да дедушке гостинцев отнесу». «Нет, — говорит медведь, — ты в лесу заблудишься. Давай гостинцы, я их сам отнесу». А Машеньке того и надо. Напекла она пирогов, достала большой-пребольшой короб и говорит медведю: «Вот, смотри, я в этот короб положу пироги, а ты отнеси их дедушке да бабушке. Да помни, короб по дороге не открывай, пирожки не вынимай. Я на дуб влезу, за тобой следить буду». «Ладно, — отвечает медведь, — давай короб». Машенька говорит: «Выйди на крыльцо, посмотри, не идет ли дождик?» Только медведь вышел на крыльцо, Машенька сейчас же залезла в короб, а на голову себе блюдо с пирожками поставила. Вернулся медведь, видит, короб готов. Взвалил его на спину и пошел в деревню. Идет медведь между елками, придет медведь между березками, во враги спускается, на пригорки поднимается. Шел, устал и говорит: «Сяду на пенек, съем пирожок». А Машенька из короба:
Вижу, вижу. Не садись на пенек, не ешь пирожок. Неси бабушке, неси дедушке. Ишь, какая глазастая, говорит медведь. Все видит. Поднял он короб и пошел дальше. Шел, остановился, сел и говорит: сяду на пенек, съем пирожок. А Машенька из короба опять: вижу, вижу, не садись на пенек, не ешь пирожок, неси бабушке, неси дедушке. Удивился медведь. Вот какая хитрая, высоко сидит, далеко глядит. Встал и пошел скорее. Пришел в деревню, нашел дом, где дедушка с бабушкой жили, и давай изо всех сил стучать в ворота. «Отпирайте! Открывайте! Я вам от Машеньки гостинцев принес!» А собаки почуяли медведя и бросились на него. Со всех дворов бегут, лают. Испугался медведь, поставил короб у ворот и пустился в лес без оглядки. Вышли дедушка да бабушка к воротам. Видят, короб стоит. «Что это в коробе?» — говорит бабушка. А дедушка поднял крышку, смотрит и глазам своим не верит. В коробе Машенька сидит, живехонька и здоровехонька. Обрадовались дедушка да бабушка, стали Машеньку обнимать, целовать, умницей называть.